И хочу сказать, что для меня всегда большая радость делиться словом с братьями и сестрами здесь. Hoje, por orientação do Senhor, nós vamos trazer aqui uma breve palavra sobre a ministração dos anjos. Сегодня по руководству Господа мы поделимся коротким словом о служении ангелов. Eu vou pedir ao Pável que leia o texto de Hebreus, capítulo 1, versos 13 e 14. И я попрошу, чтобы Павел прочитал текст из Библии Евреям 1, 13, 14. «Кому, когда из ангелов сказал Бог, сиди, одесную меня, доколе положу врагов твоих в подножие ног твоих? Не все ли они суть служебные духи, посылаемые на служение для тех, которые имеют наследовать спасение?» Аминь. Amém. Pável, só para confirmar, esse é o texto que fala que os anjos são espíritos ministradores, é isso? Sim, sim, pastor. Amém. Spassiva. Bom, Пожалуйста. inicialmente eu gostaria de explicar para os irmãos que nós conhecemos essa obra há muitos anos atrás. И я хотел бы сказать вначале, что мы уже знакомы с Божьей работой уже много лет, Ma- познакомились давно. Mas antes de conhecermos esta obra do Espírito Santo, nós já éramos evangélicos. Но прежде чем мы познакомились, познали эту работу Божию, мы уже были евангельскими христианами. Eu mesmo fui criado pela minha mãe numa igreja evangélica. Я был воспитан моей матерью в евангельской церкви. Mas no início desta obra, no nosso meio, Но в начале этой Божьей работы среди нас nós começamos a notar que o Senhor estava operando de uma forma especial. мы начали замечать, что Господь начал действовать особенным образом среди нас. Havia uma operação do Espírito Santo e o Senhor estava nos conduzindo num caminho totalmente novo. Было действие Духа Святого, и Господь вел нас путем, который был полностью новым путем. Era uma operação tão poderosa da parte do Espírito Santo que nós não conhecíamos ainda. И это было такое могущественное, сильное действие Духа Святого, которое мы еще не знали раньше. Quase todas as reuniões que nós participávamos, havia algo diferente acontecendo. В каждом собрании, в котором мы участвовали пред лицом Господа, было каждый раз что-то отличающее это собрание. Nós não conhecíamos a operação do Espírito Santo. И мы не знали ранее о действии Духа Святого. Eu confesso que no início eu fiquei muito preocupado. И я хочу также, как так исповедовать, сказать, что вначале я очень беспокоился об этом. Então, nós fomos à palavra para tirar as nossas dúvidas na palavra. И когда эти действия были Дух Святого, мы тогда начали в Библии искать ответы на наши, сомнения, да, переживания об этом, беспокойство. Porque todas as reuniões que nós participávamos, todos os cultos, havia uma manifestação de anjos no nosso meio. И потому что каждый раз, на каждом собрании, в котором мы участвовали, было проявление действия ангелов среди нас, служение ангелов. E os irmãos entregavam visões a respeito dos anjos que estavam operando no meio da igreja. И братья и сестры передавали видения, духовные дары, показывающие действия ангелов среди церкви. E houve realmente, irmãos, no início da obra, muitos sinais poderosos da parte do Senhor. И в начале работы от Господа было очень много таких могущественных знамений, было дано нам. Mas lá na tradição evangélica de onde nós viemos, nós não tínhamos isso. Но из той традиции евангельской, из которой мы пришли, мы не имели этого там. A Bíblia citava alguns textos a respeito do anjo, nós conhecíamos a Bíblia. И мы знали Библию, мы знали, что Библия говорит в некоторых текстах об ангелах, Mas agora era diferente. Aquilo que nós líamos na palavra, somente na palavra, agora estava acontecendo no nosso meio.
Но сейчас было уже по-другому. То, что мы читали и знали, что только есть в Библии, сейчас это уже происходило среди нас. Então, nós fomos buscar o Senhor para entender essa operação que estava acontecendo. И мы искали Господа, чтобы понять вот это действие Господа среди нас. Eu queria, inicialmente, dizer aos irmãos que a palavra de Deus tem aberto para a igreja um modo de vida diferente. И я хочу сказать, что Библия, она открывает для церкви особенный образ жизни ее, как она должна существовать. E a palavra revelada, ela pega aquilo que está na letra e transforma em vida. И слово открытое слово, оно берет то, что находится в букве, да, и трансформирует и делает из нее жизнь. То, что находится за буквой, уже становится жизнью. Mostrando com muita clareza que Deus tem um projeto. Показывая очень ясно, что у Бога есть один проект. E esse projeto de Deus é nos tirar da razão e nos levar para uma outra dimensão, que é a revelação. И в этом проекте Господь, Он достает нас, изымает нас из разума и переводит в другое измерение, да, которое является откровением. É interessante, meus irmãos, que depois que nós fomos batizados com o Espírito Santo, nós После того, começamos a compreender melhor a palavra. Интересно, что после того, как мы были крещены Духом Святым, мы начали лучше понимать Слово Божие, Библию. Detalhes que estavam na Bíblia, haviam detalhes na Bíblia que para nós não faziam sentido. В Библии были детали, которые для нас ранее не имели значения никакого. Mas depois do batismo com o Espírito Santo, nós começamos a ver aquela operação acontecer no nosso meio. Но после крещения Духом Святым мы начали видеть то действие, которое происходит среди нас в Библии, вот в этих деталях. Então, voltando aqui ao assunto específico dos anjos, И мы, возвращаясь к теме ангелов, хотим сказать также, nós começamos a notar na Bíblia que em momentos especiais do projeto de Deus havia manifestação de anjos. что в Библии мы видим, что в особенные моменты в Божьем проекте происходило действие ангелов, их служение. No Velho Testamento, os irmãos vão encontrar diversas manifestações de anjos. И в Ветхом Завете вы найдете различные проявления ангелов, их действия. Por exemplo, o anjo que lutou com Jacó no Val do Jaboque. Например, у потока Явок ангел, который сражался с Яковом. O anjo que apareceu para o pai de Sansão para dar todas as orientações da criação daquele menino. Ангел, который появился, предстал пред отцом Самсона и дал ему все необходимые рекомендации по воспитанию ребенка. O anjo que apareceu para Josué naquele momento antes da batalha. Иисус Навин, да, также встретил ангела перед самой битвой. E mesmo Davi, não é? Davi teve várias experiências com os anjos do Senhor. И также сам Давид, он имел разные переживания, опыты с ангелами Господними. Davi chegou a ver um exército de anjos que passou por cima da cabeça dele para dar a vitória da batalha. Перед тем, как сражаться, да, над его головами, его войско прошли ангелы, да, и он слышал это для того, чтобы дать победу Давиду и его войску. Então, no Velho Testamento há manifestações de anjo o tempo todo. Итак, мы видим в Ветхом Завете все время есть проявление действия ангелов. Mas no Novo Testamento também. Но в Новом Завете то же самое. O anjo, por exemplo, que apareceu a Maria e anunciou o nascimento do Senhor Jesus. Например, ангел, который пришел к Марии и возвестил ей о рождении Иисуса. Ele, inclusive, disse para Maria até Он, o nome que Jesus ia ser chamado.
И он в том числе сказал Марии то имя, которым необходимо было назвать этого ребенка. E no dia do nascimento de Jesus, a Bíblia diz que os anjos visitaram alguns pastores que estavam no campo. И в день рождения Иисуса Библия говорит, что ангелы, они пришли к пастухам, да, которые были на поле. Então, toda palavra os irmãos vão encontrar manifestação de anjos. То есть во всем слове, во всей Библии мы с вами можем найти вот это действие служения ангелов. E houve um momento muito especial também do projeto de Deus, que foi a ressurreição de Jesus. И также был особенный момент, очень специальный, да, когда было воскресение Господа Иисуса. Quando Jesus ressuscitou, Maria foi ao túmulo e não encontrou o corpo de Jesus. Когда Иисус воскрес, Мария пришла к гробнице и не нашла тело Иисуса. Mas ali estava um anjo que falou com ela. И там был ангел, который разговаривал с ней. E o anjo disse a ela: Por que procura aqui entre os mortos aquele que vive para todo sempre? И он сказал: почему ты ищешь среди мертвых живого, который живет вечно? Os irmãos estão vendo que em momentos especiais do projeto de Deus há manifestação de anjos? Вы видите, братья и сестры, что в особенные моменты Божьего проекта есть служение ангелов происходит. Muito bem. Então, por que que agora, nesse momento que nós estamos vivendo, existe tantas manifestações de anjos no meio da obra do Espírito? И почему сегодня, в то время, в которое мы с вами живем, есть такое множество проявлений действия, служения ангелов в этой работе Божьей, в которой мы живем? Qual é o evento no projeto de Deus tão importante que está para acontecer? Какое событие в Божьем проекте, которое так важно и которое должно произойти? O momento mais importante do projeto de Deus agora é o arrebatamento da igreja. Самый важный момент и событие в Божьем проекте, в котором мы сейчас находимся, это восхищение церкви. Então, neste momento do fim e para o fim, os anjos estão se manifestando à igreja. Итак, в это последнее время, да, и для этого последнего времени ангелы, они служат, проявляются их действия. No livro de Apocalipse, os irmãos vão achar vários textos falando de anjos. В книге Откровения вы сможете найти много текстов, которые говорят о служении ангелов. Anjos que têm poder sobre o vento, anjos que têm poder sobre a água, Ангел, который имеет власть над ветром, ангел, который имеет власть над водами, anjos que controlam todo o universo, ангелы, которые контролируют всю Вселенную, anjos que executam as ordens do Senhor. ангелы, которые исполняют повеления Господни. E no texto que nós lemos aqui no início do culto, diz que eles são espíritos ministradores que operam em favor daqueles que vão herdar a salvação. И в тексте, который мы с вами прочитали в начале, написано, что они суть служебные духи, которые посланы для тех, кто имеет наследовать спасение. Então, se a igreja de Samarcã está lutando pela salvação, pelo arrebatamento, é possível que haja manifestação de anjos no meio dos irmãos. Итак, если церковь в Самарканде, она сражается за спасение, за то, чтобы быть восхищенным, есть возможность, чтобы ангелы, они проявлялись среди церкви в Самарканде, действовали там. Sim, porque quando Jesus foi assunto aos céus, os anjos estavam junto com a igreja. Потому что когда Иисус, он поднялся на небеса, да, то ангелы, они здесь, с церковью, они сходят с небес для церкви. Jesus foi subindo aos céus, e os irmãos foram olhando para ele subir, e os anjos já estavam ali junto com a igreja. И когда Иисус поднимался, да, на облаке, на него смотрели братья, но ангелы, они были с ними. Os anjos disseram: O mesmo Jesus que o viste subir há de voltar. И они сказали, что тот же самый Иисус, которого вы видите, как он вошел, он таким же образом придет обратно, вернется. Então, o que que é importante entendermos nesse culto de hoje?
И что важно понять на служении сегодня? Que ali, depois da ressurreição de Jesus, o Senhor inaugurou uma nova etapa para a igreja. Что после воскресения Господа Иисуса Господь установил новый этап жизни для церкви. Porque agora, através do Espírito Santo, ela ia conviver com os anjos. Потому что сейчас через действие Духа Святого она живет, идет вместе с ангелами. E os anjos iam trabalhar com a igreja, batalhar por ela para que ela chegasse fiel até o arrebatamento. И ангелы, они работают с ней, они сражаются вместе с ней, чтобы она осталась верной и дошла до восхищения. Nós não temos interesse nenhum em ver um anjo somente para ver o anjo. У нас нет никакого интереса видеть ангела, чтобы просто увидеть ангела. O nosso interesse é que eles estejam no nosso meio, dentro das nossas casas, dentro das nossas igrejas, ministrando em favor de uma igreja que vai ser salva. Нам интересует, чтобы они, находясь в наших домах, в наших церквях, они действовали и давали и в отношении церкви, которая имеет наследовать спасение. Aliás, meus irmãos, existe um grande perigo que a religião faz, que é a adoração a anjos. И есть также очень большая опасность, которую делает религия, поклоняясь ангелам. Isso é um erro muito grave que a religião faz, culto a anjos. Это очень тяжелая ошибка, которая делает религию, служа ангелам. Os anjos do Senhor não aceitam adoração. И ангелы Господа, они не принимают поклонение им. Eles não aceitam nenhum pedido feito direto a eles. Они не принимают ни одного прошения, которое отправляется им напрямую. Eles estão debaixo de uma ordem do Senhor. Они находятся под руководством, под властью Господа. E eles guardam uma aliança, um concerto de obediência com o Senhor. И они сохраняют завет послушания с Господом. Então, os irmãos vão ver coisas muito interessantes, por exemplo, o que os anjos estão identificados com a igreja. Итак, братья и сестры, эти интересные вещи, когда ангелы, они идентифицируются вместе с церковью. Todas as vezes que os irmãos ouvirem um dom espiritual, uma manifestação de dons dentro da igreja, existem anjos presentes naquela reunião. Каждый раз, когда вы слышите о том, что проявлении духовного дара, который показывают на служении, всегда есть присутствие действия ангела в этот момент. Aqui no Brasil não existe nenhuma reunião de pastores em que não haja dons espirituais. И здесь, в Бразилии, нет ни одного собрания пасторов, чтобы не было проявлений духовных даров среди нас. Isso é sinal de que os anjos estão no meio da igreja. И это знамение того, что ангелы, они посреди церкви находятся. Eu me lembro muitos anos atrás, numa reunião do presbitério, Я помню, много лет назад было служение, собрание в пресвитерии у нас, que o Senhor mostrou que um grande anjo entrava dentro do Manaim. и Господь показал, что очень такой большой ангел, он пришел в Манаим, E ele trazia uma pasta com vários documentos. и он принес с собой папку с разными документами в ней. Ele colocava aqueles documentos em cima da mesa onde estava o pastor Gideoti. И он, этот ангел, положил эти документы на стол, там, где был пастор Жидалти. Todos que estavam presentes na reunião sentiram a presença do anjo quando ele entrou. И все, кто находились также в этом собрании, они ощутили присутствие ангела в этот момент. E ele disse, o anjo disse, que aqueles documentos eram os segredos dessa obra. И ангел сказал, что эти документы являются секретом этой работы Господа. Muitas coisas que nós estamos vivendo hoje como obra, como corpo de Cristo, foram reveladas naquele tempo. Многие вещи, которыми мы сейчас живем, как церковь, как тело Христово в работе Божьей, были открыты именно в тот момент для нас. Então, os irmãos vão ver anjos que trazem revelações,
И вы видите, что есть ангелы, которые приносят откровения, que operam grandes livramentos para a igreja, которые совершают великие избавления для церкви, anjos que vão aos nossos cultos e operam curas maravilhosas, ангелы, которые приходят на наше служение и совершают исцеление чудесное. mas tudo isso para que o nome do Senhor seja glorificado Но все это для того, чтобы имя Господа, оно прославлялось. e para que a igreja entenda que ela está vivendo um momento de uma ministração para o arrebatamento. И чтобы церковь, она понимала, что она живет в тот момент, когда есть это действие для ее восхищения, к ее восхищению. Eu não quero me estender muito aqui, mas eu vou contar apenas uma experiência para os irmãos. И я еще одно переживание, один опыт хотел бы рассказать братьям и сестрам. Eu conheço aqui na igreja onde eu moro um casal muito pobre. Здесь вот в церкви, где я вот живу, есть семья очень бедная. E há uns anos atrás, eles, é, na cidade onde eles moram, caiu uma grande tempestade. И в городе, где мы жили, какое-то количество лет назад, очень большой такой шторм пришел на город. E faltou energia elétrica, então eles colocaram no quarto da criança uma vela. Você sabe o que é vela, Pablo? Sim. É o fogo, como... Sim. И получается, что из-за этого шторма свет, электричество, оно было прервано, подача, да, и они в комнату ребенка тогда, так как света не было, поставили свечу, E свечку. o vento abriu a janela e a vela caiu e começou a pegar fogo na cortina. И в итоге, что произошло? Ветер, он распахнул окно, и эта вот свечка, она опрокинулась, и в итоге огонь, он попал на занавески, да, на шторы. E assim a criança ia morrer queimada. И ребенок, он мог уже умереть, да, из-за этого пожара, потому что пожар начался. E no meio da noite, um anjo do Senhor foi na beira da cama do casal. И среди ночи в этот момент ангел, он пришел в комнату, где была семья, да, рядом с кроватью их стал. E colocou a mão assim no ombro da irmã, bateu assim no ombro dela, dizendo: Acorda, porque o quarto do neném está pegando fogo. И он по плечу похлопал матери ребенка и сказал ей: просыпайся, потому что в комнате ребенка огонь горит, пожар. E ela acordou, viu o anjo do Senhor, correu para o quarto a tempo de apagar o incêndio. И она проснулась, увидела ангела, да, и побежала быстрее в комнату, где ребенок, чтобы потушить этот огонь. Houve um grande livramento da parte do Senhor. И это было большое избавление от Господа в этот момент. Então, eles estão no meio da igreja. И они среди церкви. Há pouco tempo atrás, um dos nossos pastores aqui, fazendo uma viagem, И не так давно также пасторы, они совершали одно путешествие, поездку. ele passando numa estrada muito perigosa, Они передвигались на автомобиле там по очень опасному шоссе. ele veio de encontro a um caminhão e um ônibus. И они как бы ехали, получается, и встретили на пути там грузовик и автобус. Não havia como passar. И получается, что eles caminhão e ônibus Vinham, ao encontro. vinham de А, encontro a ele. мгм. То есть, получается, там было как две полосы, и с одной стороны автобус едет на них, а с другой стороны вот этот вот грузовик, видимо, обгонял, и они прямо навстречу им по двум полосам едут грузовик и автобус. И им не было как куда избежать, куда уехать в сторону от них. Мгм.
Ele fechou os olhos, segurou firme no volante e clamou pelo sangue de Jesus. И брат, который ехал за рулем, он сжал вот этот руль машины, зажмурил глаза и воззвал о крови Господа Иисуса. E ficou esperando a batida. И уже ожидал вот этого столкновения, удара. E a batida não aconteceu. И удара не было. E ele passou, não sabe como que ele passou. И он прошел как бы вперед, даже не понял, как это произошло, но он проехал их как-то. Ele olhou no retrovisor do carro, o ônibus e o caminhão tinham passado. И он посмотрел на заднее зеркало машины и посмотрел, что они едут уже сзади, уже проехали их, получается. E aí ele percebeu que o anjo do Senhor estava sentado ao lado dele. И он понял, этот брат, что ангел Господень, он сидел рядом с ним. E o Senhor operou um grande livramento naquele dia. Господь дал в этот момент великое избавление для них. Meus irmãos, há muitas curas extraordinárias feitas pelos anjos. Также много удивительных исцелений, которые совершаемы ангелами. Enquanto nós estamos fazendo este culto, И когда мы готовимся к служению, é possível que os anjos estejam curando e nós não estamos vendo. есть возможность такая, что ангелы будут исцелять, да, и будут происходить исцеления, и мы это видим. Eu penso que o Senhor orientou que trouxesse essa palavra aos irmãos, porque a igreja de São Marcão vai começar a experimentar essas operações dos anjos no meio da igreja. И я думаю, что Господь, Он передал, чтобы это слово было вам передано, братья и сестры, потому что вы начнете тоже испытывать и иметь этот опыт действия ангелов среди вас. Mas eu termino aqui dizendo aos irmãos que a nossa grande preocupação é que os irmãos entendam e continuem a guardar esta herança da obra. Но я хочу, завершая, сказать, что великое наше беспокойство и забота о том, чтобы нам хранить вот это наследие работы Божьей, которое Господь дает. Porque há uma operação do Espírito Santo para uma igreja que vai ser arrebatada. Потому что есть действие Духа Святого для церкви, которая будет восхищена. O texto que nós lemos fala que eles são espíritos ministradores que, que trabalham em favor daqueles que vão herdar a salvação. В тексте мы прочитали с вами, что они служебные духи, да, которые служат тем, кто имеет наследовать спасение, кто будет Então, спасен. é um momento muito especial do batismo com o Espírito Santo, da ministração dos anjos para o arrebatamento. То есть это особенный момент, который происходит, когда происходит крещение Духом Святым, есть действие ангелов для восхищения церкви. E em breve o anjo vai tocar a trombeta. O И, anjo vai tocar a trombeta e nós vamos ser arrebatados. и вскоре ангел также, он вострубит, да, затрубит в трубу, и мы будем восхищены. É preciso estar ouvindo no Espírito para não perder esse momento. Поэтому нам необходимо слышать в Духе Святом, чтобы не пропустить этот момент. Deus abençoe. Deus abençoe a cada família aqui neste culto. Да благословит Господь каждую семью, которая здесь на этом служении. Volto a palavra ao pastor Safar. Мы передаем слово тогда пастору Зафару. Братья, если могут поделиться еще откровениями, которые были во время slujenia, может, были dары, E откровения. se os irmãos tiveram alguns dons espirituais durante esse culto, podem compartilhar. Eu não, eu não sei se tem mais algum brasileiro aqui conosco na reunião. Пастор Найрон. Ah, Nairon está aí. Senhor, irmãos. Мир Eu Божий, vi, братья и сестры. eu via que quando o pastor falava do dom espiritual, que tem a ministração de anjos,
когда пастор говорил о духовном даре, да, и что это является проявлением действия ангелов, их служения, eu vi que havia uma movimentação de anjos nesse momento para que para atender uma ordem do Senhor é, de visitação com dons espirituais. и я видел также сейчас движение ангелов, да, для того, чтобы братья и сестры могли получать дары. Eu percebia que esses dons era para alguns irmãos que ainda não tiveram essa experiência ainda. И я понял, что эти дары предназначались для тех братьев и сестер, которые еще не имели раньше опыта быть использованными в дарах духовных. Especialmente eu vi algumas senhoras que vão ser visitadas com os dons espirituais, porque ali haveria uma ministração de anjos. Особенно я увидел одну сестру, женщину, да, которая была посещена действие ангелами, да, и она начала иметь духовные дары из-за этого. Essa é a visão. И видение закончилось. Safá, eu estou entendendo que nós podíamos aproveitar esse momento, Nairo, fazer uma imposição de mãos, Ok? pedindo para o Senhor conceder dons espirituais à igreja. И я Аминь. понимаю, что нам нужно сейчас учитывать этот момент, да, и помолиться с возложением рук за братьев и сестер, чтобы они получили духовные дары, которые было сказано. Amém. Maurilo, eu tenho o Zafá Ricardo que estiver tá de aí. acordo, né? Ah, Ricardo está aí? Tá aí, não sei se ele tem dom. Sim, Ricardo tem dom eu também. parei, eu parei aqui para estar dirigindo. Eu via, pastor, que na hora da palavra, o anjo estava no meio de nós, como se a gente estivesse num templo, num lugar separado, e o anjo estava no meio de nós. Во время передачи слова было показано видение, что мы находимся как вот в одном здании, и ангел Господень, он был среди нас. E alguns perguntavam a si mesmo, será que eu um dia vou ter uma experiência com o anjo? И кто-то из присутствующих, братьев и сестер, сами себя спрашивали, неужели придет такой момент, что я буду иметь опыт или переживания с ангелами? E o anjo respondia, na oração da minha igreja, eu darei maiores experiências do que essa. Foi essa a visão. И ангел сказал в ответ, что в молитве моя церковь получит еще больше переживаний и опыта, чем сейчас. И видение Amém. закончилось. Ah, É oração pessoal, sabe, Nairo? Cada um orando para buscar essa bênção. amém. Amém. Да, то Glória a есть, чтобы Jesus. каждый мог молиться, искать этого благословения. Ô, Pablo, se o Zafá estiver de acordo, se ele estiver de acordo, nós podemos orar nesse momento agora com a igreja. Мгм. Пастор Зафар, если вы согласны сейчас, мы хотели бы помолиться с возложением рук за церковь в соответствии с теми дарами, которые были, и чтобы Pastor она... Maurilo, Прежде é чем, Pirajara, eu mandei um dom aí para o senhor que eu não posso falar aqui, eu estou trabalhando, Ok. do grupo. Пастор Зафар? да, прежде чем помолимся, у меня есть короткое свидетельство, касающееся этой темы. Я знал одного брата, мы с ним посещали одну церковь, это было на Кипре, он был по национальности грек. И Antes грек, de, antes de orar, eu quero dar testemunho sobre esse tema dos anjos. Nós visitávamos com irmão uma igreja, e esse irmão foi a origem de Chipre. De Chipre? и он жил в Греции, и он был из верующей семьи. У него родители были верующими, но он сомневался, что вот эта вера, она правильная, их родителей. E ele morava na Grécia e seus pais foram cristãos, mas ele no início ficou com dúvidas se essa fé dos cristãos é verdadeira fé. И один раз он ночью ехал на мотоцикле на высокой скорости, и это была E, no, ночь, и e num dia, à noite, ele ia de moto
com muita velocidade na estrada. И когда дорога повернула, и после разворота он увидел, что из сельской местности на дорогу выезжает трактор, то есть переграждает ему путь трактор с прицепом. E quando nesta estrada foi virada, e nesta virada ele percebi que ao encontro ele sai um trator. У него была очень большая скорость, но он хотя нажал на тормоза, и он знал, что тормоза не помогут, он все равно столкнется с трактором. E ele tive velocidade muito grande e até que puxei seu freio do moto, mas ele sabia nesse momento que o freio do moto não vai ajudar nesse momento, porque a velocidade foi muito grande. Потому что дорога была полностью закрыта трактором и вот E o, tra- прицепом. o trator ocupou toda essa estrada, todo esse caminho. Não foi como escapar. И на большой скорости он нажал на тормоза и приблизился к трактору, и в последний момент закрыл глаза перед ударом. E quando ele se aproximou ao esse trator, no momento antes de batida, ele fechou seus olhos И он удивился, что удар не произошел. e depois ele ficou maravilhado porque percebi que não bateu esse trator. И когда он открыл глаза, трактор был позади уже. E quando ele abriu seus olhos, o trator já foi atrás dele. И он обернулся назад и увидел, что тракторист, он держал рукой за голову и вот так махал. E, Этим. e também ele viu como motorista desse trator, ele também balançava sua cabeça, porque ele também viu que foi um acidente muito grande. Ele pensava que И será. он понял, каким-то чудом он прошел сквозь трактор. E esse rapaz entendeu que por um milagre ele passou entre esse trator sem nenhuma batida. И услышал голос. E depois ele ouviu uma voz. Ангел Господень ополчается вокруг боящихся Его и избавляет их. Это Псалом 33, 8 стих. Esse é aquilo que é escrito no Salmo 32, que o anjo do Senhor, ele está ao redor daqueles que o temem. И Daqueles que temem. с этого момента он стал верующим человеком. Depois deste momento, ele ficou um crente cristão. Aleluia. Aleluia. Slava Bogu. Мы можем помолиться за народ Божий. E agora podemos orar com posição das mãos sobre a igreja, como o pastor Maurílio falou. Я могу молиться. Хорошо. Pode orar, Nair, por favor. Amém. Senhor amado, nós clamamos pelo poder do sangue de Jesus. Господь возлюбленный, мы взываем о силе, которая есть в крови Иисуса. Oramos, Senhor, para que aquilo que o Senhor falou a respeito dos teus servos possa se cumprir na vida deles. И молимся, Господь, о том, чтобы то, о чем Ты говорил о слугах своих, оно могло исполниться в их жизнях. Que os dons espirituais, Senhor, sejam abundantes, assim como a ministração dos anjos em favor desta igreja de São Marcano. Чтобы среди этой церкви Самарканда было преизобилие духовных даров и также служение ангелов. Senhor Deus, opera em cada coração, ajuda cada servo e serva. Господь, действуй в каждом сердце и помоги каждому слуге Твоему, Господь. Opera assim, nós oramos, sabendo que o Senhor é poderoso para operar, em nome de Jesus. Amém. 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 Мы так молимся, зная, Господь, что Ты сильный, чтобы действовать. Молимся так Тебе во имя Господа Иисуса. Аминь. Amém.
также пастор Пирожара передал духовный дар, что во время этого служения среди церкви Самарканда был ангел, и он действовал исцелением, принося исцеление братьям и сестрам. Essa cura era para uma irmã que estava enferma havia 6 meses. И это было исцеление для сестры, которая уже была больна 6 месяцев. Vamos orar. Senhor nosso Давайте, Deus, nós Господь наш glorificamos o Бог, teu nome, мы прославляем Твое имя, porque sentimos nesta hora a presença do teu Espírito Santo, что в это время мы ощутили, пережили присутствие Твоего Духа Святого, operando no meio da igreja de Samarcã através dos dons espirituais. который действует среди церкви в Самарканде через духовные дары. Nós te pedimos, Senhor Deus, que esta operação do teu Espírito continue até a volta do Senhor Jesus, Мы просим, Господь, чтобы это действие Духа Святого продолжалось в церкви в Самарканде до возвращения Иисуса. fortalecendo os teus servos, Укрепляй слуг Твоих, para que eles possam permanecer na tua presença. чтобы они могли пребывать в Твоем присутствии постоянно. Em teu nome também queremos dizer que o amor de Deus, nosso Pai, И во имя Твое мы также хотим сказать, что любовь Бога Отца, a graça maravilhosa do Senhor Jesus чудесная благодать Господа Иисуса e a doce comunhão do Espírito Santo do Senhor и сладкое утешение Духа Господа repouse sobre esta igreja até a volta em glória do Senhor Jesus. Amém. да пребудет с этой церковью до славного возвращения Господа Иисуса. Аминь. Amém.